Андрей Ульшин, футбольный клуб «Кызылжар». Ну, начать хотелось бы, наверное, с того, как команда приняла вообще, как проходит твоя адаптация, такой первый переход. Адаптация прошла хорошо, потому что коллектив дружный, сплоченный, с этим сложностей не возникло. А из ребят, некоторых знал, с кем-то в прошлой команде играл, поэтому легко все прошло. Вот хотелось бы начать с прошлого сезона. Вроде бы ты больше начал играть в Кайрате, и там, несмотря на то, что тренеры менялись постоянно, и яркие матчи были, но мы еще про них поговорим. Но почему ты все-таки решил уйти? Были ли другие варианты, и как долго вообще принимал решение? Да, у нас в том году поменялось 3 тренера. Благодарность хочу выразить Киржакову Александру Анатольевичу. Он то, что доверил мне место в втором составе. За это очень благодарен, и я рад, что мне удалось оправдать его надежды и доверие. Насчет этого года было несколько вариантов, выбрал Кызылжар, потому что команда ставит перед собой высокие цели, и хочу поучаствовать в достижении этих задач. Вот. Ну а разговоры вообще о переходе, они появились уже после сезона или по ходу? После сезона, да, это был где-то середина декабря. В декабре позвонил президент, пригласил на сборы. Я долго так не думал, согласился, и я здесь. В Кайрате пытались удержать или как-то понимали, что может, не так у тебя много будет игрового времени? Не, удерживать никто не пытался. Вот. Понимал, может, где-то уже. И получилось, как получилось. Скажи, есть ли какие-то у тебя вот такие топ-3 самых ярких момента, воспоминаний? Вот я сейчас попросить тебя спросить. Я видел, у тебя пост был очень такой трогательный. Однозначно это, да, чемпионство. Если смотреть на тот год, чемпионство. Да, вот прошлый год хотелось бы. Пару матчей было таких запоминающихся. Это вот, наверное, с Тоболом, с Астаной, когда мы играли в гостях. Вот. Пусть будут они. А чемпионство, что именно? Вот сам матч, чемпионские празднования или что-то другое? Да не, в целом весь год был такой интересный. Битва, можно сказать, длилась до последнего тура, потому что давно такого не было в Казахстане. И все решалось вот в последней игре. Мы верили, думали много, разговаривали с ребятами, и, слава богу, получилось выиграть в последней игре у Атырау. Мы сейчас к Кызылжару еще вернемся. Хотелось бы вначале про прошлый сезон отметить несколько моментов. Вот эти отставки тренеров, как они лично на тебя влияли. Я видел, что при Киржакове, наверное, ты там 90% твоего времени за сезон именно было. Но вот по другим тренерам, как вообще у вас отношения строились? Как быстро он в тебя верить начал? Это футбол. Все в футболе быстро меняется. Один тренер приходит, другой уходит. Часть футбола, я думаю. И Александр Анатольевич пришел, стал много со мной разговаривать, много узнавать про меня. И буквально вот в первой игре он поставил меня в состав. Мы играли с Шахтером, выиграли. И вот там пошло, можно сказать. Ты уже тогда понимал, что тот состав, та команда, она способна за чемпионство бороться? Были хорошие, были там неудачные игры, но команда в основном, она вся до конца верила почему-то. От начала до конца верили, что можем взять. Про некоторые матчи хотелось бы особенно спросить. Давай, наверное, начнем с того матча с Тоболом, когда там уже на 90 плюс какой-то минуте ты подошел к мячу. Расскажи вообще про штрафные, насколько ты был в себе уверен. Я видел, что там что-то Киржаков тебе подсказывал, кто-то там тебя к мячу толкал, мол, давай бей. Вот как это все было? Штрафные, с детства, можно сказать, я тренирую. Да, были там последние секунды, уже оставалось. Просто взял мяч. Сначала думал бить в угол вратаря. И перед ударом уже смотрю, вратарь открыл большой угол за стенкой. И в последний момент решил пробить туда. И главное было не попасть в самого высокого защитника. Там так получилось, что мяч пролетел прямо возле его головы. И, слава богу, залетел в ворота. На тренировках отрабатываешь это? Отрабатываю, да. И с детства стараюсь чаще уделять этому время.
Ну, буквально, если не ошибаюсь, следующий матч был с Астаной, отставка Киржакова была. Вот я понимаю, что, может быть, ты не можешь все говорить, что там происходило после игры в раздевалке, но вот что случилось, может быть, эмоционально вообще? Понял ли ты, было ли для тебя сюрпризом, когда ты узнал, что вот тренер уходит? Ну, как ушел Александр Анатольевич, было неожиданно для команды. Никто так... Буквально это все случилось 2-3 дня после игры. Ну, игра сложная получилась. Были моменты как у нас, так и у них. Но игра была так до гола, можно сказать. Такое бывает. К сожалению, пропустили мы. Но ничего, главное, все сложилось хорошо для команды. И такое бывает. Кто-то приходит, кто-то уходит. Это часть футбола, повторюсь. Вот. Но после этого еще матч с Актюбе был такой, мне кажется. Вот это был один, наверное, первый решающий матч. Потом второй, когда как будто бы Кайрат выигрывал, да, и потом 2 контратаки в конце. Вот какие тогда были эмоции после той игры? Да, вот именно Актюбе мы проиграли 2 игры в чемпионате. В Актюбе всегда играть непросто, скажу, там такой стадион, болельщики, все это. Ну, чуть-чуть не дожали там, видимо, в концовке. А тренер что-то говорил после игры, может быть, что-то там не нужно? Не, говорил, не расстраивайтесь, у нас есть еще шансы. Забудьте эту игру и двигаемся дальше. А матч Тобола Астаны, вот, который вот эти шансы как бы сделал более реальными, вот смотрел ли ты его вообще как-то, команды, может быть, вместе смотрели? Смотрел я матч дома. Я думаю, все наши пацаны смотрели эту игру. Ну, в какой-то мере, да, все обрадовались, конечно. Потому что вот появился еще один шанс. Ну, а ты верил, что так может быть? Я вот общался с Исламом Чесноковым недавно и говорил, что вот я вокруг слышал, вот находясь в Алматы, что все, сейчас Астана чемпион, сейчас они Тобол легко обыграют, и это их мотивировало вот как раз-таки выиграть тот матч. Возможно, мотивировало, да. Повторюсь, что в Казахстане такого давно не было, вот этого напряжения до конца игр. Ну, все были рады победе Тобола. Ну и вот чемпионский матч, празднование, вот что бы ты выделил, какое для тебя самое яркое воспоминание? И вообще, у тебя же было 2 чемпионства, то есть вот насколько их можно сравнивать? Ну, первое чемпионство, можно сказать, такое, потому что я был молодой, и основную часть чемпионата я провел в молодежке. Только под конец сезона нас начали подключать тренировкам, и я сыграл только 2 игры вот в конце чемпионата. Дали мне шанс, я им воспользовался, забил гол. Ну, не могу много сказать про это чемпионство, так как был молодой и играл не так много. Медаль есть, да. А второе, ну, уже как полноценный игрок. Провел нормально времени игрового и какой-никакой, думаю, вклад внес. Ну, эмоций побольше, эмоции, да? Ну, невероятные эмоции, да, непередаваемые даже. Чувство там радости, гордости, все это. Но ты тогда еще не понимал, что ты уйдешь. Не, про второе чемпионство. Не, я имею в виду, ты не понимал, что уйдешь из клуба еще, когда второе чемпионство. Когда вот эти празднования были там в Алмате. Ну нет, я тогда еще не понимал сильно, но что получилось, то получилось. Отдельная тема, сборная, дебют твой пока еще не состоялся во взрослой команде, но тем не менее было время чуть-чуть как бы все изнутри посмотреть. Вот, ну, хотелось бы спросить, как ты считаешь, что у этой команды не получилось? И, ну, либо это везение, или, может быть, действительно соперники, ну, очень сильные все-таки были. Ну, что получилось, наверное, не мне говорить, но однозначно идет омоложение состава, и результата сразу не будет результат, потому что молодые игроки были довольно, много их было. Нужно терпение, я думаю, и все получится. Со Станиславом Саламовичем у вас было какие-то коммуникации, не знаю, что-то он тебе разговаривали пару раз, да, там, по поводу моей игры, что улучшить, где добавить, ну, в таком роде было. Угу. Ну и заканчивая эту тему, по предстоящему отбору, там еще, конечно, состав будет попозже известен, кто сыграет, но в целом вот по вот этим командам Уэльс, Северная Македония, Лихтенштейн, Бельгия, что бы ты сказал? Ну, играть можно и нужно даже. Понятно, будет непросто.
Главное работать, усердно работать, и победы придут, обязательно придут. И заканчивая про Кызылжар, хотелось бы в целом сказать, может быть, насколько ты сейчас вписываешься в игру команды. Я знаю, что закрытый был первый сбор, мы поэтому ничего толком не видели. Может быть, ты нам что-то расскажешь, что там было? Ну, первый сбор, как начался, первые игры дались довольно тяжело, физически, технически. За что мы любим сборы, так это за этот процесс, когда ты после длительного отдыха приезжаешь, и где-то не получается и физически, и технически. И с каждой тренировкой, с каждым днем ты становишься все лучше и лучше. Что можно сказать про главного тренера? Все-таки он в Казахстане еще не работал. Мы только знакомимся с тренером. Вот первый сбор знакомились к его требованиям, к его видению игры, что он от нас хочет. Ну, все будет видно на поле. Отличается от того, что в Кайрате было? Какие-то, может, что-то подметил для себя? Ну, схема где-то разная, там требования, повторюсь, разные. Угу. Тренировки интенсивные, можно сказать, как в Кайрате, тоже было интенсивно. Ну и ты сказал, что тебя приглашали как в амбициозный проект. Были ли как-то озвучены уже задачи на сезон, или это будет где-то уже ближе к старту? Я думаю, ближе к чемпионату это будет. Но задачи, набрать, думаю, максимально очков. И быть той командой, с которой будет сложно всем соперникам в чемпионате. Чего не хватает казахстанскому футболу? Стадионов. Кто самый талантливый казахстанский футболист, на твой взгляд? Достан Сатпаев сейчас. Кстати, ты с ним лично знаком? Знаком, да. Может, пару слов буквально скажешь про него? Но он начал подключаться к тренировкам в том году. Парень молодец, быстрый, с ударом. Думаю, у него все впереди. Удивился, когда его Челси подписал? Да, надеялся. Самый лучший футбольный стадион Казахстана? В Казахстане. Ну, может, по Актубе. атмосфере. Атмосфера, да. Кому ты благодарен за свою профессиональную карьеру? У меня отец тренер, отцу. Угу. Он в Кайрате или нет? Нет, он детский тренер, как считаю. Если бы не футбол, то... Даже не знаю, честно. Вся семья футбольная, поэтому выбирать не пришлось. Футбол в Казахстане – это... Борьба. Ты, кстати, первый, кто ответил на этот вопрос. Самая частая проблема начинающих футболистов? Может, кто-то расслабляется где-то в ненужный момент. Главное правило на футбольном поле? Всегда быть в игре. Почему нужно играть в футбол? Футбол – это жизнь. Будет так. Ну и что для тебя значит футбол? Это все, наверное. Для меня это все.